Ми продовжимо наш телевізійний марафон, присвячений дню захисника України. І в нашій студії знову гість, якого я радо вам представляю. Це директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Вітаю вас ну, у нашій добре, студії. Добрий з нагоди свята. Ми всім нашим гостям вручаємо ось такі подаруночки від третікласників 51-ї Миколаївської Спасибо. школи. Спасибо. Хай він буде вашим оберігом. Ось дівчинка Софійка, таку лялечку да, створила. Софія. Можливо, вам часто доводиться тримати в руках такі подарунки, можливо, їх комусь вручати, але це саме для вас. Да, дійсно такі подарунки іноді дарять, і вони, мабуть, найцінніші, найприємні, тому що сюди вложена дитяча душа, що може бути краще і світліше. Правда, про вас говорять, що ви активний благодійник і волонтер за покликом серця. А я сьогодні хотіла поговорити про соціально відповідальний бізнес. От е громадяни деякі бізнесмени в тому числі нерідко говорять: я плачу державі податки, і далі е мене не стосується її справи. Далі вона повинна держава сама повинна попіклуватися про е свою розбудову. Как вы ставитесь до таких высловливаний? Знаете, ну тут каждый имеет право, конечно, на свою позицию, и я тут не склонен кого-то там, там осуждать, говорить, что правильно, неправильно. У каждого какие-то свои жизненные ценности, свои интересы. И по большому счету, да, можно нигде ни в чем не участвовать в своей скорлупе, ограничиться но э, моё, моя позиция достаточно проста там где ты живешь там где ты работаешь там где ты существуешь э, всегда хочется чтобы вокруг тебя было э, максимально комфортно приятно красиво чтобы тротуары были ровные э, потому что если будут ровные хорошие тротуары женщины по смогут ходить на высоких каблуках <laughs> это же красиво красиво а если везде ямы ну что ж ну это просто такой э, примерно так, в але принципе держава она, сама должна да. попекловаться, или чей мир своих сил может и а, Знаете, опять допомогти. же есть две позиции первое я сижу жду пока кто-то что-то сделает тогда и жизнь закончится по большому счету не такая она у нас длинная богом отведена и очень быстро пролетает время а можно все-таки по мере возможностей каждый каждый день где-то что-то хоть чуть-чуть делать в свой окружающий мир лучше. Поэтому тут э, каждый выбирает что-то свое. Я ждать не люблю. <laughs> Мне лучше всегда что-то делать. Кого-то устраивает, сидеть, ждать, пока станет лучше. Но я не знаю, можно ли дождаться, если ты ничего для этого не делаешь. А что вас привело до такой думки? Как вы оцениваете роль особистости у <свист> справах державы Я не знаю, что-то нет чего-то конкретного, что может привести к какому-то жизненной позиции. Это называется, наверное, разные книжки кто-то читал в детстве, а кто-то вообще не читал, кто-то читал. Это человек формируется как совокупность того, к чему нас учили родители, чему учила улица в том числе, да, опять же, какие смотрел фильмы, мультфильмы, книги, то есть все, вот эта совокупность факторов, она формирует человека. За ваше восприятие проводилось, впроваджувалось, впроваджувалось в життя мало социальных проектов. Завод під вашим керівництвом ремонтує техніку для військових. Ви щодня робите якісь справи, які, власне, в ваші професійні обов'язки не входять. Тож ви обираєте для себе активну громадську позицію. І як ви сприймаєте те, що зараз відбувається в країні? Якщо вимеєте в виду ситуація на Востокі, да? ну, тут, тут однозначно можна вас Для мене це трагедія. Однозначно, потому что, э, ну, прежде всего, нам гибнут люди. Все, все остальное можно даже и, и не обсуждать. Если в стране гибнут люди, значит, тут ничего хорошего в этом нет. И надо делать максим, максимум все для того, чтобы это прекратилось. Э, как раз вот, учитывая э, день, этот праздник, 14 октября, День э, защитника Отечества и по и хочу поздравить всех, всех, кто причастен к этому дню, всех тех, кто защищает нас, защищает нашу страну, кто уже выполнил этот свой долг. Каждый, наверное, делает это по-своему, и в том числе, как говорите, различные социальные какие-то проекты – это тоже элемент элемент защиты, защиты Родины, защиты ее. От е, того негативу. Тому що, якщо ти робиш щось хороше, значить тим самим ти захищаєш від чогось плохого. Ви багато уваги приділяєте патріотичному вихованню молоді. Ви привозили до Миколаєва виставку Сергія Лойка Аеропорт. Підтримуєте різноманітні е, проєкти, акції, заходи, різноманітні, патріотичні. Що е, саме для вас ось цей аспект життя? Ну, опять же... Да, есть такая песня, с чего начинается Родина, да? с чего начинается любовь к Родине. Да, был период, когда вот слово патриотизм оно было там для многих непонятно. Хотя я считаю, это как раз то, что надо воспитывать у людей, у детей, потому что если ребенок любит свою страну, вырастает то он будет жить так, чтобы его стране было хорошо. Потому что э, если ты не любишь свой город, если ты не любишь свою страну, если ты не любишь свою жену, то как можно жить? Да? Только э, любовь, любовь к, к, к окружающему, вот в самом широком смысле этого слова, только она э, делает окружающий нас мир, в котором мы живем, делает ее лучше. Ну что ж, тогда у вас есть нагода присоединиться до всем желаниям, которые сегодня лунали и еще пролунают, и пожелать нашим зрителям и кохання в том числе? Прежде всего, конечно, мира. И для того, чтобы этот день защитника у нас всегда оставался все-таки немножко виртуальным, потому что, к сожалению, сегодня он у нас реальный, да, много людей, которые действительно каждый день сегодня круглые сутки защищают нас. Но очень хочется, чтобы этот конфликт военный завершился, и чтобы этот праздник у нас был всегда э, добрым, веселым, чтобы он не омрачался, не омрачался воспоминаниями, и не, о потерях не, не омрачался действующими реальными потерями. Дякую. Мы витаем вас с покровою и с ним захисника Украины. Бажаем здоровья, мирного неба над головой, с святым вас. С праздником.